На 76-му році життя зупинилося серце Едгара Ернстовича Брейша, тренера викладача відділення з боротьби дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи, при відділі з питань фізичної культури і спорту райдержадміністрації. Тренував чоловік з трьох видів спорту: дзюдо, сумо, самбо. Серед його вихованців п'ять чемпіонок Європи, шість призерів Європи, переможець Кубка світу, чемпіонка світу та призери Кубку світу та чемпіонату світу, сім майстрів спорту та Івана Березовська, майстер спорту міжнародного класу. Сумо я познайомився три роки назад і зараз. Являюсь и пропагандистом самым ярым, и очень любит этот спорт, и мне этот понравился. А со спортом я связан. В 1949 году я первый раз вышел на ковер в городе Караганде, в Казахстане. Ну и в Казахстане рос, там стал и мастером спорта, и заслуженным тренером Казахстана. Там много воспитанников моих вплоть до призеров Олимпийских игр по вольной борьбе Суриков Педи, То есть большой там и жизненный опыт. Особенно тяжело досталось мне, потому что родители в 1938 году выслали из Азербайджана, где я родился, в немецком поселении. И родителей расстреляли, уничтожили, и маму, и папу. У нас троих детей по детским домам. Я вырос у казахов, закончил школу на казахском языке, потом учился, закончил высшее учебное заведение. И за то, что я сын врага народа, с восьми лет я познакомился с шахтой, отправили работать в шахту. Первая должность у меня была, я водил, водил лошадь, ну, раньше не было комбайнов, как сейчас в шахте, а лошади вагонетки оттягивали. Вот. И дошел в шахте до нового отбойщика. Ну, Но потом со спортивной там было... В Караганду после отсидки разных сроков еще на поселение в шахту отправляли людей. И там были знаменитые борцы. И в частности у меня, от кого я научился, как вилкой ножом кушать, как пользоваться салфеткой, то есть всю культуру поведения был такой Эвард, эстонец, ну, который отсидел 25 лет и потом еще был отправлен на поселение в Караганду, в шахту. То есть я у него школу прошел. И потом за счет борьбы стал чемпионом Казахстана и начальник Караганда Уголь сказал, что этого молодого человека больше в шахту не пускать, пусть тренируется, приносит. И так вот я близко уже потом стал заниматься борьбой. Поступил в мединститут, после мединститута институт физкультуры, потом работа в высших учебных заведениях, то есть я проработал заведующим кафедрой, 21 год в Казахстане, в Киргизии и на Украине. В Белой церкви 12 лет был заведующим кафедрой сельхоз института. Таким образом брос и опытом, и постоянно тренерской работой занимался.